эксклюзивный автомобиль сегодня на обзоре Mercedes Antos 2015 года, евро 6, 1832. 18 полная снаряженная масса, 320 лошадиных сил на моторе 7,7. Таких машин мало, их и в Германии мало, и у нас очень мало. Да у нас их, наверное, в Украину, я не знаю, там, может быть, какие-то единицы заехали. Что такое Mercedes-Santos э, и с чем его едят? Э, Atega, в принципе, э, такой же, как я делал предыдущий обзор на 5.2 э, Atega. То есть это тот же самый мотор, только 6 цилиндров. На Common Rail, Мотор, в принципе, шестицилиндровый у Мерседеса всегда удается лучше, чем четырехцилиндровый. Поэтому, ну прям таких вот отзывов я по нему пока не дам, но к нам на протяжении там времени ни разу не заезжал такого плана двигатель, потому что он ну, не только на Анта ставится, он там и на Тегу может ставиться и э, там на ну, какой-то слабомощный тягач может ставиться, то есть у нас не было, не заезжали, не обращались к нам. Ну может быть, потому что он редкий, но все равно я думаю, что шестицилиндровый мотор э, у Мерседеса он всегда получается классный. Я не думаю, что с ним будут какие-то там траблы такие как например 4 четырехцилиндровым, потому что там он все равно меньшего объема задушит, здесь все таки 7,7 ну как бы почти 8 литровый мотор я не думаю что с ним что-то там будет э, не так, взагали хотел рассказать про Антос, что это такое что они сделали, они взяли кабину Актраса мотор Атеги, грубо говоря, э, только Актроса, которая зауженная кабина, э, мотор Атеги, э, подвеску Актраса взяли, двухлистовая рессора. И, в принципе, у них получился Мерседес Антос. Я так понимаю, они его сделали на смену Мерседесу Атега, э, ну, там, в Евро-5, Евро-3, который шел на 22 колесах. Э, то есть, там, на 6,9 моторе они шли, ну, там, серия 18-24, 18-22. То есть, я так понимаю, они ушли, чтобы уже теперь разделить. Атега это Атега, она ишла шла до 19 колес, а Антас это уже как бы отдельная ячейка, которая пошла на 22 колесах, чистый десятитонник, вот они его решили выделить именно так. Повторюсь, кабина «Актраса», мотор Атеги, резко тоже с актраса то есть, ну тут, ну Анта, скажем так, это сборная солянка, ничего тут у него своего эксклюзивного редкого нету. Э, то есть мы на этой машине производили ремонт колодок, дисков тормозных замена была, э, там походовой посмотрели что-то там какие-то соленблоки в принципе вообще без проблем все нашли. То есть день в день даже некоторые запчасти приехали колодки, то есть э, в принципе походовой он, Я думаю, что с каких-то популярных запчастей собрано не, не ничего там какого-то там своего эксклюзивного эксклюзивного нету, просто они его назвали как бы такое название ему придумали Антос и все там-то «Да, вот это что-то новое там мы не знаем страшно как-то брать там ну покупать эту машину там ну как-то в общем новое для нас всегда новое это страх поэтому на самом деле ничего тут нового нет я же говорю, мотор понятный, ходовка понятная, запчасти все есть. Ну, как бы ничего такого сверхъестественного здесь нету. По коробке. Коробка здесь стоит 8-ступенчатый автомат. ZF-8, то есть этот практически та же коробка, которая и шла на серии 18-24 с делителем. То есть сейчас ну, она там в виде автомата 8 ступеней. В общем, задний мост, то, что я так обсмотрел визуально, тоже без изменений. Он остался, в принципе, от Эго Евро 5. Задний мост там, ну, там как бы ломаться нет, чего на таких 22 колесах они как бы не болеют. Эти мосты, там, оно все ходит очень хорошо. То есть, главное, меняйте масло. Хотя бы раз, ну, если минералка там раз 60 тысяч, ну хотя бы раз 100 тысяч его меняйте, оно будет ездить не создавая вам головной боли на блок ступицах он уже идет, так же само цельный подшипник, что спереди, что сзади, это то, что нам удалось выяснить в принципе машина там проехал я на ней около 3000 километров с Германии своим ходом, еще здесь по Украине крутнулись за будкой, машина в принципе ну мне понравилась, очень эргономика, салон, кабина очень классная. И единственное, что немножко жестковато. То есть в ходу такая как бы ее сравнить, больше такая, наверное, к ману похожа. То есть такая немножко, ну, жесткая, скажем так, жестковатая. По таким ухабам, ямам едешь, как-то вот чувствуется. Если сиденье не настроишь правильно, как-то аж кидает. В остальном, как бы эргономика, руль, ну, в принципе, это тот же самый Actros, только с зауженной кабиной, повторюсь. То есть по салону все супер. Сиденье удобно, все классно. Приборка от Ego, она вся у них одинаковая, информативная. Русский язык, кстати, заложен уже в базе, что на Атеге Евро 6, что на антосе я так понимаю, в Мерседесе они все-таки начали делать язык, закладывать уже изначально в прошивку. То есть не надо прошивать, просто там в меню заходите, выбираете язык. Жалко, что они украинские не делают. Что еще рассказать? На Common rail мотор, Common Rail, common Rail, не очень я люблю, потому что ПЛД-секция на Атега предыдущая, это, конечно, вещь. Мне она очень нравилась в ремонте, в стоимости ремонта, в неубиваемости своей и безгеморройная, то здесь уже Common Rail. Но ну, любая современная машина, она будет на Common Rail. от этого никуда не деться, то здесь э, она на Common Rail. Э, ну, экология, соответственно, здесь пока место пробега, там 500 тысяч оригинального залезли, ошибок глобально нету, то, что мы по истории там смогли отследить. Ну, как бы, я думаю, что экология будет делать мозги, как обычно, если будете заливать некачественное от блю и плохую солярку. А в остальном, ну, как бы, скажу честно, машина понравилась. То есть, кто-то, если себе рассматривает такой вариант в работу, не бойтесь, ничего здесь нового, кроме мотора, который они выпустили в 2014 году, повторюсь, он пошел на всю линейку Mercedes, о, ничего здесь нового нету. Запчасти все найдете, то, что с чем мы мы столкнулись, то, которое того мы здесь делали все оказалось в наличии, максимум на следующий день все приехало. Поэтому машинка хорошая, машина понравилась, ну как бы рекомендую, только старайтесь выбирать живые экземпляры с адекватными пробегами, не увалены не угашенные, а именно, чтобы все-таки был подтвержденный пробег, желательно какая-то история. Поэтому данный автомобиль у нас был в продаже, но уже его продали, забрали, поэтому вот, такой, вот такая машинка, ловить ее на дорогах Украины, красавца такого.